Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Репка, русская сказка. Посадил дед репку. Выросла репка большая-пребольшая. Стал дед репку из земли тащить. Тянет-потянет, вытянуть не может. Позвал дед на помощь бабку. Бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, вытянуть не могут. Позвала бабка внучку. Внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку, тянут-потянут, вытянуть не могут. Кликнула внучка собачку-жучку. Жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку, тянут-потянут, вытянуть не могут. Кликнула жучка кошку-машку. Машка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, вытянуть не могут. Кликнула Машка мышку. Мышка за Машку, Машка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут-потянут, и вытащили репку. Вот и сказочке конец, а кто слушал, молодец.